Всем привет! Не забудьте подписаться на мой канал и поставить лайк этому посту. А сегодня мы с вами посмотрим, что уже прямо сейчас стучит в вашу дверь. И это Верховная Жрица. К вам в дверь стучатся какие-то новые, пока еще тайные знания, какая-то информация, которая очень круто может поменять ваше мировоззрение, вашу жизнь в целом, а возможно, вопросы, связанные с вашей реализацией. К вам в дверь стучится нечто такое, что раньше было от вас скрыто. И когда оно проявится, очень много может проясниться в вашей жизни. Прояснится то, о чем вы даже сейчас не догадываетесь. И что вам это прояснение в вашей жизни даст? Шестерка мечей. Вы отправитесь в новое, вы пойдете во что-то новое. И я вас, конечно же, с этим поздравляю. Хорошего дня вам!